Здравствуйте, уважаемые зрители, подписчики и гости моего канала «Встречи у камина». Я Галина, я делаю для вас расклады. Все расклады носят характер общий, это не нужно забывать. Но, конечно же, вы будете понимать, что относится к вам, а что вам не созвучно. Поэтому вы сами должны решить, какой расклад для вас, какой нет. И от этого, конечно, зависит, будете вы его смотреть или нет. И сегодня расклад такой старинный. Что готовит вам судьба? Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим. Первое, что мы посмотрим, это сигнификация. Кто пришел на расклад? Мужчина, женщина. Вот, знаете, да, действительно, вот я, понимаете как? Я делаю расклад для всех. Расклады индивидуальные я делаю, да, индивидуально человеку, который ко мне обращается. А эти все расклады, они носят общий характер. Тем не менее, я всегда в раскладе, как будто бы присутствует передо мной определенный человек, и я работаю для него. Поэтому не обижайтесь, если я где-то скажу, допустим, вот так ты должна поступить. Бывает, у меня такое проскакивает, потому что я привыкла, да, к своим зрителям тоже обращаться, как будто я работаю для одного человека. И вот сигнификация для того и служит. Вы должны понять, для вас ли этот расклад или нет. Давайте посмотрим, кто пришел на расклад. Кто пришел на расклад, какие люди будут его смотреть. Да, я не сказала, я взяла колоду мадам Дюбари. А еще я не сказала, этот расклад, давайте договоримся, от момента, когда вы его откроете посмотреть, и в течение месяца он будет для вас актуальный. Итак, сигнификация. Вот какие люди пришли на расклад. Давайте посмотрим вашу характеристику. Карта Луна, карта Письмо. Ну, здесь цапля, а вообще это аисты, да? Потом карта Дерева и карта Книга. Ну, что здесь можно сказать о человеке? Человек, независимо мужчина, женщина, этот человек, который будет смотреть расклад, он очень эмоциональный и такой, знаете, романтического настроя. Потому что Луна – это карта женских энергий, это карта ваших мечтаний, ваших иллюзий в чем-то, вот каких-то таких, знаете, романтических ваших представлений о жизни. Ну, а знаете, еще скажу, это карта ремесленников. По этой карте всегда говорят, что это карта ремесленников, это люди, которые что-то производят своими руками, и для них это вот прям удовольствие, да. Вот по этой карте проходят такие люди. Что дальше? Смотрите, карта письмо и карта аисты. Карта письмо характеризует человека каким? Возможно, вот дальше, как будто вот продолжение карты Луна, то, что я сказала, карта ремесленников, ведь не обязательно что-то делать руками, там вышивать, допустим, вязать, плести из бисера украшения или что-то еще, вырезать лобзиком. Нет, здесь еще и интеллектуальный труд, как знаете, вот как удовольствие, да, и здесь может быть показано, что вы человек творческий, и кто-то из вас пишет стихи, кто-то пишет сказки, да, а кто-то просто пишет дневник. И это тоже подходит под описание, вот под карту письмо. Ну и карта аисты, она говорит о том, что вы человек, любящий свою семью. У вас семья, семья может быть даже и большая. И, возможно, вы живете таким, знаете, большим кланом. Вот смотрите, дальше карта дерева, которая говорит тоже, да, это наш род, это наша семья, и вы в ней как будто вот излучаете счастье и любовь. То есть, вот, возможно, вы живете большим таким родовым кланом. Все вместе под одной крышей. Ну, а нет, возможно, ведь кто-то проживает и в одиночестве, или вдвоем с мужем, допустим. Дети выросли и улетели из родного гнезда, а вы вдвоем.
Ну и, конечно, есть такая категория людей, кто остался один, мужчина или женщина. Такое, к сожалению, бывает. Поэтому здесь просто проходит, что человек любит и ценит вот свой уют, свой домашний очаг. Понимаете? Ну и, естественно, он очень любит и привязан к своим родственникам. Так, ну и книга. Книга здесь, знаете как? Книга, которую дама читает. И, конечно же, здесь говорится о том, что вы человек, который любит узнавать много нового. Вот в разных категориях, не обязательно что-то там, знаете, связанное четко с вашей работой, нет. Вы просто очень любознательный человек. Вот это характеристика человека, который будет смотреть расклад. Характеристика людей. А то я опять свалилась в категорию одного человека, да? Вы простите меня, не воспринимайте это так, вот знаете, как укол. Просто, наверное, мне так легче говорить. Итак, характеристику сделали. Первое, что мы посмотрим, это стучит событие в долгосрочной перспективе. Что готовит вам судьба? Название расклада, да? Стучит событие в долгосрочной перспективе. Мы с вами договорились от момента открытия до месяца. Итак, смотрим. Карта собака, карта якорь, змея, лилии. Смотрите, как интересно, вот в этой колоде лилии красные. И карта гора. Это в дальней перспективе. Вот что произойдет в течение месяца. И, конечно, знаете как? Все же, мне кажется, мы с вами смотрим расклад на такую личную жизнь и судьбу, правда? Это, конечно, расклады на месяц у меня сделаны, 2 даже, поэтому здесь, конечно же, такой расклад больше на месяц. Для тех, кто вот озабочен своей личной жизнью. Ну, смотрим. Собака, якорь, змея, лилия и гора. Что здесь можно сказать? Вот она, долгосрочная перспектива. Что может произойти? Какие вот изменения или обстоятельства готовит вам судьба вот в этот период? Смотрите, карта собака. Она говорит о том, что вы окружены друзьями, и в этой сфере у вас тоже полный порядок. Нет никаких таких волнений, тревог. У вас хорошие друзья и подруги, верные, преданные вам, да? А карта якорь говорит, что вот в течение загаданного периода у вас все будет спокойно. Опять же, вот и собака, спокойствие, постоянное такое, знаете, люди, которые вас окружают, они вам преданы, они вас любят, как-то заботятся о вас, принимают какое-то участие в вашей жизни и судьбе. И карта якорь подтверждает, да, вот загаданный период все у вас будет хорошо, спокойно, без каких-то особых потрясений и волнений. Ну и вот змея, вы знаете, я бы сказала, что здесь змея, она выступает как не какая-то соперница, мне так думается, а все-таки как предупреждение. Проверьте свое здоровье. Вам кажется, вот смотрите, вот эта дамочка мечтательная, она, знаете как, в таком умиротворении. Да, ой, как у меня все хорошо, все спокойно, все замечательно, никаких бурь. При этом вот змея, она всегда напоминает, будь начеку, проверь свое здоровье. Просто даже вот возьми и себя как бы подумай, как внутри себя ты чувствуешь, какие твои ощущения, нету ли где-то какого-то звоночка. Мне кажется, здесь змея говорит об этом. Ну и карта лилии, вы знаете, вот почему я сказала здесь красная лилия. Обычно принято, что лилии, они белые, да? А красные лилии, они, знаете как, вот еще одно подтверждение, что расклад у нас на личную жизнь. Потому что красные лилии – это, конечно же, какие-то ваши триумфы, ваша радость именно в личных отношениях, в личной вашей жизни.
И вы этой личной жизнью довольны. Вот все карты на это указывают, да. Ну вот змея, да, здесь такая, но она как звоночек. Ты просто подумай и промониторь самую себя или самого себя в этой сфере, чтобы не было никаких потом неприятностей. Ну и карта гора. Вот несмотря на то, что у вас полное такое довольство, вы довольны собой в сфере личной жизни, вас все устраивает, все прекрасно, жизнь течет своим чередом, и нет никаких предпосылок к тому, чтобы какие-то неприятности тут произошли. Но вот гора, она говорит о том, что несмотря на всю вот эту тишь и благодать, ты, конечно же, а, и еще пока только чувствуешь, что надвигается какая-то проблема. И эта проблема по горе, она, конечно же, да, как такая пауза в делах. Это, ну, действительно, какая-то проблема, которую придется решать в делах, но в делах, возможно, именно любовных, в делах ваших личных привязанностей к кому-то. И вот эта гора, она, конечно же, не даст вам покоя, пока вы не продумаете и не решите, как преодолеть это препятствие, эту гору. Для этого вам нужно сесть, подумать, как ее правильно преодолеть, как правильно решить препятствие, которое возникнет. Ну, ничего страшного, возьмите паузу небольшую, обдумайте все со всех сторон. Я пока не знаю, какая тут ситуация у вас произойдет, да? Почему у вас так вот будет по горе. Но нужно будет просто сесть, хорошо обдумать ситуацию и потом сделать так, чтобы ее убрать. Дальше смотрим. Следующее – это гремит. Что вот-вот произойдет? Буквально вы стоите на пороге этого события, которое вот вам подскажут сейчас карты. Что вот-вот произойдет? Парк, клевер, всадник, гроб и рыбы. Я подвину карты, вам будет видно. Итак, что вот-вот произойдет? Какое событие врывается в вашу жизнь? Так, значит, что мы видим? Какое-то событие произойдет буквально в общественном месте. Что-то связанное, знаете, как с каким-то праздником, с вашим походом в кино, в театр, с поездкой на дачу, на природу, да? Тут вариантов множество. То есть это взаимодействие ваше с другими людьми, с родными, с близкими, с вашими подругами и друзьями. И от этого, смотрите как, здесь карта клевер, которая говорит, будет много интересного, приятного. Ну, такие, знаете, будут небольшие шансы вам даны на праздник на какой-то. На мимолетность, конечно, потому что карта клевер, она показывает, конечно, мимолетность вот этой радости, каких-то таких интересных событий. Это, ну, произойдет и закончится, да? И это вполне закономерно. Но при этом вы узнаете какие-то новости, которые всколыхнут вашу жизнь. Вот этот всадник, он буквально вот пришпорил коня, он летит во весь опор. И вот эта сабля, она наголо у него, она приготовлена для того, чтобы рубить всех направо-налево, тех, кто помехой будет, в том, чтобы донести до вас эту новость, которую он несет. И что здесь за новость? Да, новость о каких-то переменах в вашей жизни. Карта гроб, да, карта, знаете как, она ведь непростая карта. В общем-то, это карта серьезная, и это карта потерь, но в то же время это карта через боль к лучшему, можно еще так сказать. То есть, возможно, у вас, знаете, какая потеря будет? Вот что-то ненужное из вашей жизни уйдет, и ему на смену будет идти новое, хорошее и лучшее. Вот. А о чем здесь? Посмотрите. Рыбы. Ну, скорее всего, какие-то деньги вам предстоит получить. Вот о чем здесь карта рыба говорит. То есть вот мы смотрим, что у вас на пороге стоит, какие события вот-вот произойдут, да, и получается, что
Ну вот через эту болезненную трансформацию, о которой здесь речь, вот вы эту новость, которая к вам придет, вы воспримете, видимо, не совсем так спокойно. Что-то вас, ну, покорябает, что-то такое, знаете, покоробит вас, что ли. Вы сначала не воспримете ее как положительную, но потом поймете, что эта новость дается вам во благо. И действительно, она приведет вас к финансовым успехам. Вот о чем здесь речь. Давайте смотреть дальше. Третья позиция. На пороге стоит. Что сейчас входит в вашу жизнь? Вот вы посмотрели, что вот-вот войдет, вот-вот прямо. А уже что входит в вашу жизнь? Что входит в вашу судьбу, в вашу личную жизнь? Давайте смотреть. Карта мыши. Мужчина входит. Ой, у меня попала карточка. Рекламная карточка от колоды. Так. Ну вот, карты, которые нам покажут, что на пороге, что уже входит в жизнь. Мыши, мужчина, звезды, солнце и дети. Вот у вас что на пороге. Такое, знаете, смешение прямо чувств и дел. Смотрите, мыши, да, какое-то все-таки вот событие, хотя вот вы получите какие-то деньги, но тут же, наверное, что-то вам придется и потратить. Карта мыши– это, конечно же, какой-то урон, это ущерб, потеря финансов, потеря репутации, какой-то укус, как укус змеи, да, вот что-то нехорошее, то, что вам хотят сделать. Ну, вот смотрите, поскольку здесь вы получаете какие-то финансы вдруг, то, возможно, следующий шаг, вам придется их куда-то потратить. Возможно, не все, но это жизнь. Получил денежки и этими же денежками в чем-то должен расплатиться. Мужчина у вас на пороге. Вот он вступает в вашу жизнь, какой-то новый, возможно, мужчина, о котором вы пока еще не знаете, не подозреваете, а он придет, да? Ну и звезды, вы знаете, здесь говорится о том, что у вас появятся какие-то новые цели в жизни. Новая цель, какое-то новое желание, какая-то новая мечта, которая тоже врывается в вашу жизнь. И, возможно, вот она стоит у вас на пороге, то есть она уже у вас в мыслях. И она просто еще в ваших мыслях, знаете как, не оформилась. Вот она брежет, как на горизонте, да, но она вот-вот оформится, и вы поймете, о чем вы мечтаете и что вы хотите. Ну и солнце, конечно же, солнце, потому что вот все, что придет, это будет озарено солнцем, радостью и такими вашими желаниями и мечтами, конечно же, прекрасными. Здесь не говорится ни о чем плохом и отрицательном. И вот эти дети, ну здесь дети, обычно мы привыкли карта ребенок, правда? А здесь во множественном числе дети. И вы знаете, то есть это много новых каких-то событий, которые еще только-только формируются, чтобы прийти в вашу жизнь. Потому что карта ребенок– это всегда новое, которое еще, вот знаете, как такой, как ребенок, наивное что-то, неоформленное, по сути, еще пока непонятное, такое вот, да. Поэтому здесь вас ожидают какие-то прекрасные новости, новые события, которые скоро действительно заполнят вашу жизнь. Ну, что еще мы посмотрим? Что откроет ваши двери? Что откроет двери? Письмо, женщина и еще одна женщина, посмотрите. Сердце. Так, и, батюшки, плеть и метла. Смотрите, что откроет двери. Что к вам откроет дверь? Ну, во-первых, какое-то известие личного характера. Это известие, оно будет только для вас, конфиденциальное.
И вы не захотите ни с кем его разделить. Вы его узнаете, прочитаете, прослушаете, неважно, в каком виде будет это сообщение, оно будет чисто для вас, и, скорее всего, принесет его вам женщина. Женщина, которая, вот вы знаете как, скорее всего, это будет доброжелательно, это будет такое послание от кого-то. Возможно, это будет как, ну, как послание от какого-то вами любимого человека, и который пока что не может открыться вам. И вот это послание, то есть вот эти слова, которые он хочет до вас донести, он пока что не может вам сам их донести и говорит через проводника, через такого. Еще одна женщина. А эта женщина совершенно другого характера. Посмотрите, какая она. Она такая кокетка. И я бы могла сказать, что, возможно, это какая-то женщина, которая вам, может быть, даже завидует в чем-то. И вот это вам откроется, что, скорее всего, это кто-то из ваших подруг. Не хочу говорить, что это вы. Нет, вот почему-то здесь идет такое, что это женщина, которая близка вам, но откроется вам то, что она в чем-то вам завидует. Ну, в личной жизни, понятно, мы смотрим, да, личную жизнь. Ну и сердце. Вот ваше сердце, оно открыто полностью для любви, вот для этих личных отношений. Вот, наверное, зря этот человек, который через посланника вам хочет какую-то весточку передать, зря он не говорит этого сам. Вы этого очень ждете и надеетесь. Ну и вот смотрите, плеть и метла. Ну тут буквально вот баба бьет мужчину. Она такая разъяренная фурия. Настолько здесь карты интересные в этой колоде. И вы знаете, что здесь скажешь? Ну, плеть. Плеть – это всегда больно. Это всегда причинение боли другому. Правда? И здесь, конечно, наверное, вот как укол в сердце. Это то, что вот вы узнаете о том, что вам завидует дама. Ваша подруга, которой вы доверяли, которая для вас была чем-то очень близким и нужным. И вот это будет как укол, как болезненный укол вашему сердцу. Ну и, конечно, возможно, последует выяснение отношений с ней. Карта плети метла, она, конечно же, говорит о том, что да, вам будет больно, и от этого вы захотите поставить точку. Вы захотите выяснить до конца то, что эта дама держит против вас. Насколько она вам завидует, ну, вот давайте посмотрим, возможно, и так. Но вы знаете как? Хочется сказать, что, конечно, это не будет, вот как здесь на карте нарисовано, вы, конечно, не будете за ней гоняться с плетью и не будете стараться там выдрать клок волос у нее. Конечно же, нет, люди цивилизованные. Вы просто сядете и спокойно поговорите. Не нужно доводить до скандала, нужно решать все путем разговора, выяснения обстоятельств. Вот что здесь говорят карты. Слушайте, ну интересно получается, да? Ну, а чем сердце успокоится? Давайте посмотрим, чем успокоится ваше сердце, что его приведет в порядок и в чувство. Смотрите, как замечательно. Карта совы, карта кольцо. Хо, прекрасно просто. Карта корабль. Батюшки мои, надо же как. Так, карта дом и карта, слушайте, леса. Ну, хорошо, собственно говоря, чем плохо? Смотрите, чем успокоится ваше сердце? Да вы просто посмотрите, сова – это мудрость, это ваша мудрость, ваш ум, и это ваши ночные мысли. Сова – птица ночная, и от этого мы всегда считаем, что здесь, знаете как, ваши мысли и чувства ночные. То есть это те мысли и чувства, которые вы ни с кем не обсуждаете. Вы просто мудро переработаете все то, что будет в вашей жизни происходить, особенно вот эти последние события, да, вы обдумаете их хорошо, спокойно, без нервотрепки, вот именно в ваше личное такое время, в ночное время, и успокоитесь. Да, действительно, сердце ваше на этом успокоится. Вы просто примите мудрое решение, что ничего страшного и не произошло. Зачем ломать копья?
И вот карта кольцо, которая дальше вышла, она говорит о том, что вы добьетесь своего результата, и ваш мужчина все-таки, скорее всего, сделает вам предложение руки и сердца. Он предложит вам переход на новый уровень отношений. Вот от того, что он стеснялся вам даже сам сказать свои мысли и чувства, до перехода на новый уровень отношений. Это не обязательно руки и сердце, правда? Это здесь еще у каждого свое. У каждого свое. Ну и корабль. Корабль говорит о том, что да, это новые события, которые идут в вашу жизнь. Это, знаете, такое движение вперед. Корабль – это всегда движение вперед. Так, ну и движение вперед куда? Да к дому. Вот он дом. И это, конечно же, говорит о том, что ваше сердце успокоится вот с вашими близкими, с родными людьми, с вашими близкими, в вашем родовом гнезде. Вот знаете как, ваш домашний очаг, вот что успокоит ваше сердце. Буря вся вот эта уляжется, и ваше сердце будет биться спокойно, ровно, вы примете правильное решение, и все пойдет замечательно. И вот карта лиса, она говорит, что да, вы, конечно, на пути к этому спокойствию и благополучию должны будете пройти через большой труд. Это не обязательно труд, как, знаете, как работа. Нет, это, возможно, вот именно труд ваших мыслей, ваших чувств. Это тоже труд. И здесь, конечно же, говорится, что да, действительно, применишь свою хитрость, ум, мудрость, и в чем-то, да, потрудишься, ты переработаешь все то, что нужно, и придешь к нужным ощущениям, к нужным результатам и к нужному тебе спокойствию в жизни и судьбе. Вот такой расклад у нас получился. Все прекрасно. Вот что готовит вам судьба. Ну, и я бы сказала, что все будет хорошо. Я вам желаю радости, счастья, здоровья и мира. И до новых встреч. Ваша Галина.